Давай почтим его память минутой молчания, а затем 20 минутами пылкого дыхания. Я помогу тебе отвлечься. Я только носик припудрю. Ладно. О, нет-нет-нет, это не ванная. Это... Они твои? Я просто за ними присматриваю. Парни, ты соврал мне. Ты должен выбрать. Прямо сейчас. Или я, или костюмы. Знаю, вы подумали, парни, что ты делаешь? Девчонка, это просто класс. Сломать ее не составит мне труда, но есть беда одна. Наперекор желанию своему, костюм с себя я не сниму. Ведь я прекрасен, спору нет. Когда на мне костюм надет. Представьте мир, где старый млад одет в изысканный наряд. Вот в пиджаке идет курьер, и песик галстук приодел. Чувак уже давно не модный, младенец с леденцом голодный. Все станут лучше, спору нет. Когда на них костюм надет. Он всегда со мной. Костюм, он лучший друг мой. Костюм, костюмы тех девчонок манят, которые с отцом не ладят. Костюм, синий, черный, голубой. Выбирай себе любой. Но я хочу их все. Да что ты? Сделай нам одолжение. Ответь-ка на пару вопросов. Будь уж так любезен. Горшочек с золотом или костюм? Каков будет выбор ваш? Костюм. Вечная молодость или костюм? Чему предпочтение отдашь? Костюм. Что выберешь ты? Сотню девиц или тройку? Костюм. Что за муть? Мир во всем мире, ты сможешь достичь... Так, стоп, ребят. Я выберу костюм. Ну же, Лили, не тупи. 2, 3, 4! Девушки приходят и уходят, и лишь один есть ориентир. Когда выходишь на охоту, помни, не заменить его ничем. Прости меня, мой друг родной, костюм парадный, выходной. Тем, кто за репутацией своей следит, за место джинсов и футболки носить его не повредит. Ведь он на барне как влитой. Подожди. Сидит. Костюм на барне как влитой. Сидит. Приоденься. И все же, хороша чертовка. Я выбираю тебя, крошка. Поэтому завтра первым делом я избавлюсь от костюма. Правда? Конечно. Ничего не бойтесь.